Мерсер. Княжеская стража запрашивает подкрепление. Лич в подземельях вышел из-под контроля. Лич? Почему я о нем не знаю? Распоряжение князя — это Картакар. Карти? На южной границе прорыв, все свободные группы туда. Но Мерсер, княжеская стража, 3 месяца справлялась без нас. Справится и сейчас. А Лич? Следуй за мной. Что делает нас человеком? Все то, что таится внутри, или только поступок, которому дали случиться? Мы многое можем предвидеть и молча в себе пронести, но все же не каждому чувству дозволено сбыться. Но чувство не подпись желания, это не приказ. Внутри поднимаются ярость, усталость и злость. Обида умеет годами беречь показания, и страх пробивает любую уверенность насквозь. А гордость охотно находит себе основания. Но чувство не подпись желания, это не приказ. Не всякая мысль заслужила немедленный выход. Есть несколько долгих секунд между «хочется» и «сейчас», где выбор не должен немедленно броситься в вызов. И то, что проснулось внутри, ничего не решит, пока ему право на голос и действие не вручить. Можешь ответить и сделать намного больней, и точно ударить туда, где еще не остыло. Быть правым настолько, что доводов и нет у людей, и все ж правота разрешения тебе не вручила. Ты можешь чужую ошибку поставить на свет, припомнить ее в подходящую злую минуту, воспользоваться тем, что достойного выхода нет, и собственным выбором дать оправдание маршруту. Возможность всего лишь докажет, что путь существует, но это не значит, что он тебе выбор диктует. Сила не в том, чтобы вовсе не знать темноты. Сила узнать ее голос, но власть ей не выдать. Пусть она знает, куда надавить все черты, это еще не причина позволить ей выбрать. Не всякая боль получает право вести за собой, не всякая правда должна становиться оружием спора. Сила порой остается спокойной и просто немой, ей незачем что-то доказывать ради чужого надзора. Спокойствие часто считают удобной формой для слабости. Молчание признаком, что возражений не стало. Того, кто не давит, охотно лишают опасности, а выдержку меряют громкостью слов и накалом. Забавная логика, если клинок не извлечен.
ножен довольно, и лезвие в них не хранится. Пока сила терпит, любой посторонний сочтет, что просто возможности не было так поступить и решиться. Но сдержанность значит хоть что-то лишь там, где открыт другой путь, где можно переступить и все-таки самому повернуть. Бывает один убедительный довод: меня уже предали, слишком терпел, я имею здесь право. Со мной обошлись здесь без чести, я только верну им их холод. И каждое слово звучит безупречно, весомо и здраво. Почти для любого поступка найдется разумный мотив, особенно если причину и меру диктуют едино. Черту переходят задолго до первого шага, решив, что именно в этом случае грань несправедлива. Не все, что внутри существует, обязано стать господином. И темную сторону глупо считать чем-то вовсе чужим. То, что известно и названо, проще оставить незримым. А то, что годами скрывали, однажды начнет править им. Есть вещи, которые можно, и никто никогда не осудит. Есть право, причина, момент для ответного дела. Но внутренняя мера рождается в этой секунде, когда ты все можешь, но не переходишь предела. Удержал не запрет, ни чужой приговор и не страх. Просто следующий шаг оказался не тем, что хотелось бы выбрать. Не потому, что нельзя, а потому, что потом этот шаг уже не назвать чем-то внешним случайным, из памяти вырвать. И, может быть, это и значит владеть своей собственной частью, не выжечь все темное, сделав внутри безупречную пустошь, а точно знать то, что однажды способно потребовать власти, и самому определять, что в реальное действие пустишь. Не все, что возможно, должно непременно свершиться. Свобода иметь эту власть, перейти и сознательно остановиться.